Здравствуйте, мои хорошие! Эти средства улучшат циркуляцию крови в головном мозге и избавят от головных болей, предотвратят деменцию и снизят риск инсульта. Подавляющее большинство людей не знают, насколько кровеносные сосуды в головном мозге чувствительны. Мы предлагаем вам самые мощные рецепты из натуральных ингредиентов для улучшения кровообращения в головном мозге. Первый рецепт. Ингредиенты. 1 стакан измельченного лука, 1 стакан меда, 1 стакан клюквы. Приготовление. Измельчите лук до пастообразного состояния. Затем добавьте в него все ингредиенты и тщательно перемешайте. Храните в холодильнике. Рекомендуется употреблять по 2 чайные ложки 3 раза в день перед основными приемами пищи. Лечение стоит продолжать 3 месяца для получения максимальных и стойких результатов. Второй рецепт. Ингредиенты. 10 грамм корня лопуха, 1 стакан воды. Приготовление. Поместите корни лопуха в термос, затем влейте кипящую воду. Оставьте настаиваться на 10-12 часов. Рекомендуется принимать по 50 мл настоя каждое утро после еды. Длительность приема 1,5-2 месяца. Этот рецепт очень подходит для людей, которые проводят много времени сидя и ведут малоподвижный образ жизни. Третий рецепт. Ингредиенты. 3-4 столовых ложки измельченного чеснока, 1 стакан оливкового масла, 1 лимон. Приготовление. Смешайте чеснок и оливковое масло, затем поместите смесь в холодильник, чтобы она настоялась в течение ночи. На следующее утро смешайте 1 столовую ложку свежего лимонного сока 1 чайной ложкой смеси чеснока и оливкового масла. Рекомендуется употреблять это средство 3 раза в день. Идеальным будет употребление за полчаса до основных приемов пищи. В дополнение к этим рецептам рекомендуется применять следующие советы. Пейте регулярно гранатовый сок. Употребляйте регулярно яблочные и морковные смузи. Ешьте рыбу, богатую омегой-3, например, сардины, сельдь, скумбрию. Наш мозг должен получать адекватное питание для того, чтобы все тело функционировало отлично. Поэтому следуйте советам и наслаждайтесь жизнью в полной мере. Проявляйте заботу о себе и будете здоровы!